вам расскажем, как сыграть на гитаре гамму до-мажор различными способами. Первый способ. Считаем струны снизу, с тоненькой до верхней. Пятая толстая струна. Прижимаем на третьем ладу, ближе к четвертому ладу, около металлического порожка. Это нота до. Нота ре будет снизу четвертая открытая неприжатая струна. Будет ре. Вот это ре. Ми будет. Четвертую струну прижимаем на втором ладу. Раз, два. Близко к металлическому порожку. Ми. Фа рядом с ми. Это будет четвертая струна на третьем ладу. Соль. Это третья снизу тоненькая струна. Раз, два, три. Струна соль. Ля. Эту третью струну прижимаем на втором ладу. Будет ля. Си. Это вторая тоненькая неприжатая струна. До. Первая струна. Вторая струна прижатая на первом ладу. До. Извините, мне кажется, гитара такое тут звучание. Значит, итак. До. Ре. Ми, фа, соль, ля, си, до. Но есть еще много способов. Способ номер два. Будем играть на пятой струне. Пятая струна на третьем ладу, как мы уже знаем, нота до. Через один лад перепрыгиваем. На пятый лад это будет нота ре. Еще один лад пропускаем, перепрыгиваем. Это будет пятая струна на седьмом ладу ми. Рядом с ми фа, они всегда рядом. Пятая струна на восьмом ладу фа. Перепрыгиваем еще через один. Будет соль. Это пятая струна на десятом ладу. Еще перепрыгиваем через один, будет ля. Это пятая струна на двенадцатом ладу. Перепрыгиваем еще через один. Это будет си. Пятая струна на четырнадцатом ладу. И си, и до всегда рядом. До, пятая струна на пятнадцатом ладу. Вот так можете сыграть гамму до мажор на пятой струне. До. Третий способ. Играем на второй тоненькой струне снизу. Зажимаем вторую струну тоненькую на первом ладу. Это нота до. Перепрыгиваем через один. Вторая струна на третьем ладу. Это нота ре. Перепрыгиваем через один. Вторая струна на пятом ладу ми. Ми и фа всегда рядом. Рядом переходим. Вторая струна на шестом ладу фа. Перепрыгиваем через один на соль. Вторая струна на восьмом ладу соль. Перепрыгиваем через один. Вторая струна на десятом ладу ля. Перепрыгиваем через один. Вторая струна на двенадцатом ладу си. И си всегда рядом с до. Рядышком. Вторая струна на тринадцатом ладу. Это до. У нас получилась еще одна гамма до мажор. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Четвертый способ. Играем на первой тоненькой струне. Конечно, возьмите ручку и запишите. Первая струна на восьмом ладу. Здесь тоже нота до. Через одну перепрыгиваем. На десятом ладу. Нота ре. Через одну перепрыгиваем на двенадцатый лад. Нота ми.
ми рядом с фа, на 13-м ладу фа. Перепрыгиваем через один соль. Первая струна на 15-м ладу. Перепрыгиваем через один. Первая струна на 17-м ладу. Ля. Перепрыгиваем через один. Первая струна на 19-м ладу. И на самом-самом кончике, на хвостике, первая струна на 20-м ладу. До. И у нас получается. До, ре. То же самое играем на шестой верхней толстой струне. Нота до, так же как на тоненькой струне, находится на 8-м ладу. Шестая струна на 8-м ладу, нота до. Чувствуете, она по-доброму звучит. До. Начинается слово добрый. Ре прыгаем через один. Шестая струна на 10-м ладу. Ре. Через один перепрыгиваем. Шестая струна на 12-м ладу. Ми. Дальше перепрыгиваем. Рядышком становимся. Ми и фа рядышком. Шестая струна на 13-м ладу. Это фа. Перепрыгиваем через один на соль. Шестая струна на 15-м ладу соль. Через одну перепрыгиваем на 17-м ладу ля. Перепрыгиваем через один на 19-м ладу си. И си всегда рядом с до. На 20-м ладу нота до. У нас получилась еще одна гамма до мажор. Теперь давайте изловчимся, сыграем на третьей струне. На третьей струне снизу прижимаем на 5-м ладу. Здесь тоже живет нотка до. Записываем третья струна на 5-м ладу до. Через одну перепрыгиваем ре. Третья струна на 7-м ладу. Перепрыгиваем через одну. Третья струна на 9-м ладу ми. Рядом ми, фа всегда рядом. Ди. На 10-м ладу фа. Через одну перепрыгиваем. Третья струна на 12-м ладу соль. Через одну перепрыгиваем. Третья струна на 14-м ладу ля. Через одну перепрыгиваем си. Это третья струна на 16-м ладу. И до рядышком. Это будет третья струна на 17-м ладу. До. У нас получилась еще одна гамма. До мажор. Какая была у нас? Шестая или седьмая? Теперь седьмой способ. Обычно только вот тут все играют. Ты. А надо использовать всю длину гитары, весь инструмент. Будем вот этот способ интересный. Так не каждый сможет. И вы сможете похвастаться, как вы умеете. Смотрите, как это выглядит. Здесь одновременно две гаммы. Ставим пятая струна на 3-м ладу. Это до. Перепрыгиваем через одну. Пятая струна на 5-м ладу. Ре. Перепрыгиваем через одну. Пятая струна на 7-м ладу ми. Фа играем на 4-й струне на 3-м ладу фа. Соль.
через одну перепрыгиваем. Четвертая струна на пятом ладу. Ля. Четвертая струна на седьмом ладу. Дальше переходим на третью струну. Здесь будет си. Это третья струна на четвертом ладу. Си. Рядом до. Третья струна на пятом ладу. Ре. Третья струна на седьмом ладу. Переходим на вторую тоненькую струну. Ми. Вторая струна на пятом ладу. Фа. Вторая струна на шестом ладу. Перепрыгиваем на восьмой лад. Соль. И заканчиваем на первой струне. Первая струна на пятом ладу. Ля. Перепрыгиваем через одну. Первая струна на седьмом ладу. Си. И рядышком. Первая струна на восьмом ладу. До. У нас получается две гаммы вместе. Вот так красиво. До, ре, ми, фа, соль, ля, си. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Ну, конечно, я в обратную сторону. До, си, ля, соль, фа, ми, ре, до, си, ля, соль, фа, ми, ре, до. Восьмой способ. Еще одна нотка до, как мы знаем, живет на толстой струне, на шестой, на верхней, на восьмом ладу. Смотрите, как красиво выглядит. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Записываем, как это играть, потом играем и радуемся, что не все так могут. Шестая струна на восьмом ладу до. Ре. Шестая струна на десятом ладу. Ми. Шестая струна на двенадцатом ладу. Дальше пятая струна на восьмом ладу фа. Пятая струна на десятом ладу соль. Пятая струна на двенадцатом ладу ля. Вниз опускаемся. Четвертая струна на девятом ладу си. И рядом с ней будет. Четвертая струна на десятом ладу до. Чувствуете добрый звук? До. Через одну будет. Четвертая струна на двенадцатом ладу ре. Опускаемся вниз на третью струну. Третья струна на девятом ладу ми. Рядом с ней будет третья струна на десятом ладу фа. Через одну перепрыгиваем. Третья струна на двенадцатом ладу соль. Опускаемся вниз на тоненькую вторую струну. Вторая струна на десятом ладу ля. Вторая струна на двенадцатом ладу си. И рядом с ней вторая струна на тринадцатом ладу до. Так у нас получилось. Вот красота. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Еще один способ, как мне кажется, очень смешной. Берем нотка до, находится на пятой струне, на пятнадцатом ладу. Через одну ре, пятая струна, на семнадцатом ладу. Через одну, пятая струна, на девятнадцатом ладу ми. Ми. Спускаемся вниз на четвертую струну. Четвертая струна на пятнадцатом ладу фа. Четвертая струна на семнадцатом ладу соль. Четвертая струна на девятнадцатом ладу ля. У некоторых здесь уже вырезочка. У некоторых будет ля,
Это третья струна на 14-м ладу. Дальше си. Третья струна на 16-м ладу. До. Третья струна на 17-м ладу. Дальше. Ре. Третья струна на 19-м ладу. У кого здесь вот вырезочка, может быть, ре. Вторая струна на 15-м ладу. Ми. Вторая струна на 17-м ладу. Фа. Вторая струна на 18-м ладу. Дальше спускаемся на самую тоненькую первую струну. Первая струна на 15-м ладу соль. Первая струна на 17-м ладу ля. Первая струна на 19-м ладу си. И на самом краешке первая струна на 20-м ладу до. Вот какая смехота получается. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, ре, ми. Конечно, не забывайте играть не только в одну сторону, но и задом наперед. А до и до си ля соль фа ми ре до. И традиционный бонус для тех, кто любит музыку. В гамму до мажор укладывается песенка «В лесу родилась елочка». Играем по гамме до мажор. До ре ми фа соль ля си до. И услышим, там в лесу родилась елочка. В лесу родилась елочка. И в обратную сторону. В лесу родилась елочка. Трусишка, зайка, с вами была ваша Мишенька Мишенькина. Приглашаю подписаться на канал, поставить лайк, кому действительно понравилось. Настойчиво прошу написать поддерживающий комментарий для продвижения канала, чтобы способствовать служению музыки.
Mm-hmm.